Если замучил кашель или насморк, вы часто простужаетесь и болеете даже летом, вам поможет синергетик от Siberian Wellness EPAM 900. Это источник активных веществ, которые способствуют защите дыхательной системы от вирусов и бактерий. В периоды роста респираторно-вирусных заболеваний и в условиях эпидемии дыхательные пути наиболее уязвимы. Повышается риск проникновения вирусов и бактерий в организм через слизистые рта и носа. Обеспечить защиту и привести иммунитет в боеготовность вам помогут натуральные компоненты EPAM 900, эмульсии прополисной, активированной, модифицированной. А больше интересной и полезной информации в моем клубе здоровья. Ссылка под этим видео в инфобоксе. Каждый день в своем клубе я раскрываю секреты, о которых молчит ваш доктор.